Алина, вставай сниматься. Алина. Привет, мои звездочки, я звездная принцесса. Я опять вам хочу сказать, что актив упал. На предыдущем видео, которое я снимала комментарии, всего лишь набралось 2 лайка. И то это, наверное, мой и Дариана. Так давайте поднимем актив. Я, конечно, не прошу вас ставить лайки, но я хочу, чтобы хотя бы 3 или 4 вы... Да, конечно, я вас люблю, ребята, но актива нету. Ну давайте хотя бы на этом видео наберем 4 лайка или 5. Всех люблю, всем пока.